Секретные материалы продолжают изучать, как и кто через платежные терминалы пополняшки на территории ДНР снабжают сепаратистом наличными. Я могу пополнить Полтаве либо Донецке. Вам это видно? Откуда я Конечно же, нам это видно, потому что каждая точка имеет физический адрес. После нашего первого сюжета о финансовой мафии в Донецке остановили работы практически все такие терминалы. А российская компания, которая еще вчера отрубила о своих партнерах в Украине, неожиданно вырезала нашу страну с карты своего покрытия. Нерегалы и возможные финансисты боевиков пытаются почистить свои следы. Нацбанк в этой ситуации, как по-настоящему слепая Фемида, ничего не видит и ничего не слышит. То есть они либо просто закрывают глаза, либо не выполняют свои должностные обязанности, либо крышуют эту деятельность. Подробная схема незаконного многомиллионного бизнеса под прикрытием террористов. Со всеми явками и паролями. Только в секретных материалах. 11 ноября 2015 года. Центр оккупированного Донецка. На входе в супермаркет платежные терминалы, именуемые в народе пополняшками. На ящиках надписи «Прием только в рублях» и погасшие экраны. Едем в другой район Донецка и заходим в другой торговый центр. Но результат тот же. А вот как мы пополняли счет мобильного телефона в Донецке 21 октября 2015 года. Терминалы принимали как российские рубли, так и украинские гривны. И выдавали вот такие чеки. Еще в августе прошлого года Нацбанк выдал постановление о запрете финансовой деятельности на неподконтрольных Украине территориях. Но все это время платежные терминалы в Донецке, Луганске, Макеевке и Горловке работали как часы. Нацбанк не реагирует совсем. То есть они послали предупреждение операторам терминалов, но на этом все их регулятивные действия закончились. То есть они либо просто закрывают глаза, либо не выполняют свои должностные обязанности, либо крышуют эту деятельность. После выхода первого сюжета секретных материалов в Донецке остановили работу практически все терминалы. Похоже, организаторы многомиллионных теневых схем пытаются почистить следы. В самом Донецке на телефонах техподдержки либо установлена переадресация, либо они выключены. Дозвонились мы только по одному номеру оператор полностью подтвердила наше предположение. Это уже неделю или больше? Да, немного больше недели. Но оно возобновится или нет? Или просто надо ехать куда-то на украинскую территорию, чтобы пополнять? Но мы надеемся, что очень скоро все восстановится. Вы можете подходить к терминалу, периодически проверять, либо же просто вот позванивать на номер техподдержки, спрашивать. Схема обналички довольно проста. Раскрыть ее не составляет особого труда. Но все это время в Украине СБУ и НБУ закрывали глаза на это. Хотя, по сути, это и есть самая настоящая схема финансирования терроризма. Если есть компании, организации, которые либо финансируют терроризм, либо ведут какую-то хозяйственную деятельность, зона АТО, им необходимо доставить туда наличность, то они, опять же, не отправляют ее физически, а через всевозможные конвентационные центры и площадки заводят гривну здесь на необходимые счета, которая в итоге попадает на счета владельцев платежных терминалов, а в зоне АТО им выдают наличность, собранную из этих терминалов. В разное время у СБУ были вопросы почти ко всем основным игрокам, потому что у всех на неподконтрольных территориях остались терминалы. Но все терминальщики отрицают свою причастность к работе электронных куриц, несущих в оккупации золотые яйца. К примеру, в компании iBox признались, что в ЛДНР осталось около 200 ящиков, судьба которых на данный момент неизвестна. У нас часть терминалов там осталась. Мы подали в правоохранительные органы заявление, возбуждено уголовное дело. То есть они, как бы, они, мы ими распоряжаться не можем. Еще одна крупная компания «Сеть 24 нон-стоп» попала под прицел силовиков еще в июле. Но только в прошлом месяце избушники заблокировали серверы этой сети. Мало того, що вони продовжували працювати через дилерів, вони зареєструвались у так званих міністерствах доходів терористичних організацій ДНР та ЛНР, сплачували їм податки, так звані, а також надавали інше фінансове сприяння. В Самі компанії признають цей факт і об'ясняють це тим, що промаргали своїх донецьких дилерів. Коли почалася вот эта вся війна, вони повністю всі виключились повністю. Но, но э, со временем некоторые дилеры, оставшись там, все-таки сумели включить. То есть нет дыма без огня. У нас есть реально нарушение. Есть нарушение. Работало несколько терминалов. Там, ну, мы как бы просмотрели, мы не, не успели уследить за этим. Но это никоим образом не говорит, что дилер, ЧПшник, украинский частный предприниматель, даже будучи там, он деньги нес на украинский банк, на украинские счета. Не было никаких перечислений на эти террористические организации. То есть вот таким вот косвенным методом, цепляясь за вот эту нашу оплошность, они решили уничтожить наш бизнес. Ахиллесово пяту всех терминальщиков являются дилеры, которые в обход требований закона на свой страх и риск и по чьей-то крышей работают в непризнанных республиках. Но как происходит конвертация российских рублей в украинские гривны? И почему терминалы могут обслуживать одновременно и российских, и украинских мобильных операторов? И почему они работают на два фронта? Народный депутат Максим Поляков убеждает, что без вмешательства россиян эту аферу нельзя было бы провернуть системы электронные, то есть непосредственно замкнутые работают с Россией. Почему? Потому что на самом деле даже на территории Украины банкоматов, которые меняли там и доллары, да, их не так много, это единица, это очень дорогостоящие системы, которые непосредственно они работают на две валюты. Поэтому без работы с Россией это невозможно. Интересно, что российская компания Time после первого сюжета секретных материалов неожиданно с карты своего покрытия вырезала украинского партнера финансовую компанию ОМП, работающую в Украине под брендом Time. При этом свое участие в мутных финансовых схемах на Донбассе украинский менеджмент Тайма опровергает. Но секретные материалы проводят параллельно свое расследование. Копии чеков, полученных из донецких терминалов, мы предоставили основным украинским игрокам. И карточный домик, построенный на крапленных колодах, начал разрушаться. Перед вами ответ из финансовой платежной компании Global Money. Гарантом ее электронных денег сегодня является Государственный Ащадбанк. За результатами перевірки було встановлено проведення з використанням платіжної системи GlobalMone операцій щодо поповнення мобільного телефона, запит, про ініціювання яких надійшов з пункту надання фінансових послуг агенту з розповсюдження електронних грошей товариство ФастПей. Ми приїхали по цьому адресу і нікого не знайшли. Вони терміналами мобільними займаються, не, не знаєте Ну А тут взагалі офіси знімають? Вам колись приходили пісні, не хватало. Указанное в письме предприятие не что иное, как фирма «Прокладка», учредителем которой является житель села Черниговской области. Интересно другое. Эта компания была зарегистрирована за два дня до принятия Нацбанком Украины постановления о запрете финансовой деятельности на территории ЛДНР. Похоже, что через такие обнальные центры и работают пополняшки в оккупированных городах. И в случае наезда со стороны СБУ весь удар приходится по фирмам-прокладкам. Сейчас ни в КМУ, ни в Донецкой, ни в ДНР, ни в ЛНР никакой финансовой деятельности не идет. Исключено полностью. Где не подконтрольная территория украинской власти, никакой деятельности компания Global Money не оказывает. Мы отправили запрос в сам Ощадбанк. Судя по їх ответу, руководство Щадбанка действительно то ли не понимает, то ли не хоче вникать в ті схеми. Відносно наданих вами фото із зображенням терміналу та чеків щодо поповнення рахунків мобільних телефонів неможливо достовірно встановити територіальне розташування терміналу, а також причетність банку до проведення зазначених на чеках операцій. В свою очередь в компании Global Money утверждают обратное. Я могу пополнить в Полтаве, либо в Донецке. Вам это видно? Конечно же, нам это видно, потому что каждая точка имеет физический адрес. Нацбанк тоже не особо вникает в работу платежных терминалов в оккупированных городах. Или делает вид, что не замечает как миллионы рублей конвертируются в миллионы гривен. На самом деле Национальный банк это может сделать в течение одного часа, полностью заблокировать работу. К сожалению, Национальный банк полностью самоустранился. И даже когда есть обращение на, э, народных депутатов, они все равно не реагируют. Мы попытались задать вопрос главе НГУ Валерии Гонтаревой, но, похоже, ей пока тоже не дело до донецких схем. Или она знает, но молчит. А можно по донецку вопрос? А?